Студия на ПТСК представляет. Жил-был на свете владыка вселенной Тангар. Однажды спустился он на землю. И решил Тангар создать человека. Из чего бы мне его смастерить? О, что это? О, мягкое. О, теплое. Глина? Точно! Слеплю-ка я из нее человека. Слепил Тангар человека и закинул на дерево сушиться. А ночью решил творение Тангара испортить злобный шуйтан. Закидал он человека грязью и убежал, ухмыльнувшись. На следующее утро решил Тангар полюбоваться на свое творение. О, Боже я! Кто посмел испортить мое творение? Задумался Тангар, что же с ним делать. Раз нечистоты оказались на человеке, значит, они часть его. Вытянул человеку нос и спрятал все нечистоты вовнутрь. Пусть оттуда выходят они постоянно. Человек очищаться будет. И так появился на земле человек. Это был мужчина. А тем временем в семье Хивеля и одной из его жен Ирхи Шузем подрастала красавица Роса. С малых лет любила Роса собирать цветы. И вот в очередной раз прогуливалась она по полям и лугам, собирая самые красивые цветы. И вдруг увидела она человека. Ты что тут делаешь? Гуляю, цветы собираю. А ты что? Ой, я тоже очень люблю цветы. Only you can make all this world seem right. Only you can make the darkness.
И полюбили они друг друга великой любовью и решили всегда быть вместе. Но ведь это запрещалось законом. Прознала про это коварная Кашхи-Шузим, вторая жена Хивеля. И побежала она про все это рассказывать Хивелю. Ты ничего не знаешь? Нет? А что я должен знать? Там, на земле, твоя дочь без спроса гуляет с человеком. Смотри. Увидел Хивель, как любовались друг другом красавица Роса и человек. И как ты их будешь наказывать? Сказала Кашхи-Шузим. Как я могу их наказать? Ведь за любовь не наказывают, сказал Хивель. А Тангар уже знал о случившемся. Сначала он хотел их наказать, но, услышав слова Хивеля, передумал и решил благословить молодых. И осталась Роса жить на земле и стала с женой человека. У Тангара было полным-полно своих забот. И он объявил, что для продолжения рода животных, зверей и человека будет бросать детенышей с неба. Спасибо за внимание.